сьогодні е э, підсумувати матч який вас перше здало і чи задоволені сьогоднішнім результатом ігрові команди. Чесно скажу, звісно, ігра гра понравилась. В первому таймі то почти все, та як ми хотіли, зіграла команда дуже хорошо я думаю, звідлення понравилось. У другому таймі ми ну, чуть, чуть начали Темпи, конечно, меньше стало мені там так, так хотілося. Я думаю, для ігри, якщо не Куба іграти всередину, добре, дуже хорошо підразу. Пройдено 5 турів сьогоднішнім матчем. Чи можна вже підсумувати якийсь маленький аналіз зробити? Чи зробити аналіз того, що команда вже сформована, підбир... зроблений основний підбір гравців? смотря по играм, как мы играем последние игры, у нас оптимальных э, оптимально сказать, что нету, у нас делаем несколько замен, но где-то есть. Можно сказать, что уже на данный момент команда по позиции сформировалась, Так что я думаю, что не зря команда старалась, мы готовили сезон, сборы проходили. Я думаю, команда сейчас уже начинает показывать подвижный футбол. Я думаю, зрителям должны быть понравится наш футбол. Так, какие что... планы на 2013 год? Что чекаете что, что, что от этого года? Задачи, конечно, нам такой не ставили, чтобы уже там бороться за призы. Но я думаю, сказать, игру поставить надо команде, что мы стараемся делать. Временами игра показывается такая, но хотелось бы, чтобы на протяжении 90 минут игра была.